Лично я состояние внутреннего ребенка считаю своим самым ресурсным состоянием. Во-первых, я считаю себя чистой потенциальной возможностью, что передо мной открыты все двери. Во-вторых, в состоянии внутреннего ребенка я нахожусь в полной гармонии с собой, со своими желаниями, мыслями и действиями. И последнее же самое важное – это очень приятное состояние.